Поймали каракатицу. Вот как она выглядит. Светится, видите, Вообще интересно. Каракатица. Это каракатицу поймали мы. Я не видел. Ой, иди, Айданчик. Они вырастают, знаешь, до каких размеров? До каких? 300-400 килограмм бывают такие. Огромные. Они, наверное, больших океанах, да, уже? Еще там еще хамбургер. Большой, это тоже не маленький. А как его кушают? Будешь, я тебе дам, ты приготовишь. Не, я не умею же готовить. А теперь дайте. Пакет открывай. Я не умею. Я боюсь. А, на, тогда ты держи. Так, телефон. Он не